Вітаємо шановні глядачі на каналі майбутнє. І сьогодні у нас в гостях екстрасенс Валерій Шатилович. Вітаю Валерія. Вітаю вас і глядачів. Дуже дякую за запрошення. А я дуже дякую за те, що ви завітали на канал Майбутнє. Хотіла поговорити з вами про завершення війни. Як ви бачите, як саме може закінчитися війна? Це буде дипломатичний шлях, військовий, чи можливо якийсь комбінований, або той, який ніхто не очікує? Як ви вважаєте? Давайте подивимось. Нет, я думаю, что все-таки это будет дипломатический путь. И Украина сможет, скажем, сказать свое слово благодаря многочисленным атакам по российской инфраструктуре. То есть Украина будет атаковать какие-то болезненные точки для них. И именно так как бы наше слово тоже будет учитываться. Потому что сейчас как бы мы видим, что скорее Путин договаривается с Трампом, чем они договариваются с нашим президентом. То есть как бы Украина, ну неважно, что хочет Украина, а будет так, что Украина будет серьезно давать отпор России, и тогда уже они будут вынуждены и нас в этот трехсторонний договор включить. А как вы видите, каким шляхом будет заканчиваться война? Это будет заканчивание в один момент, или сначала прекратят боевые действия, потом еще как-то? Нет, это будет долго. Это будет долго, и это будет, знаете, как, э, ну, типа, перестали стрелять, какое-то время не стреляют опять. Ну, я не вижу, что это завершение войны. Это вот такое, знаете, как бы замедление ситуации. Но конфликт никуда не исчезнет, все равно. И будет зона такая сложная, как зона АтоО. у войны, або зміна її формату до конца 2025 року? В ноябре месяце могут быть переговоры. Но если эти переговоры будут, они не очень хорошие для нас. Но к этому ведут. Как бы я бы порекомендовал бы нашей власти чуть-чуть еще поддержать до 26 -го года, потому что в 26 шестом году там уже как бы расклад для нас более будет положительный, там уже Украина будет вот эти наносить, как я говорю, удары по России, и тогда получается, ну, больше наше мнение будет. То есть сейчас получается, как бы мы просим переговоров, да, а то они будут уже хотеть их. Чи говорили про це Трамп с Зеленским в Вашингтоне? И про что они говорили? Ну, я вижу, что там Трамп обещал Зеленскому определенные деньги, помощь, ну, на согласие какие-то, да. Но это еще не обговаривался конечный итог войны. Пока что это просто какие-то ситуативные договоренности. Чему Трамп изменил свою позицию еще до сброи после разговора с Путиным? Что такого сказал Путин Трампу? Та чему вообще Путин может иснуть на Трампа? Сейчас посмотрим. Ну, это какая-то договоренность, но вы знаете, вот конкретно сейчас я почему-то не вижу ответа на этот вопрос. Угу. Может быть, надо посмотреть его попозже. Как вы считаете, что станет поштовхом до миру? У своих видео на вашем канале також хочу зазначити нашим глядачам, что Ютуб канал Валерія Шатиловича знаходиться в описі під цим відео. Також обов'язково долучайтеся до його каналу, там є ексклюзивні передбачення екстрасенси, які обов'язково варто подивитися. Так ось на своєму каналі ви згадували, що втрата ресурсів та велика кількість смертей стануть поштовхом миру. Чи це означає, що перемовини почнуться тільки після критичного виснаження обох сторін? Помічаю, ну, скоріше як. Как... для нас, да, оно уже, мы выснажены, и тоже много людей померло, да. А для России, когда Украина э, своими ударами по России будет составлять реальную угрозу для их оборонки, то есть для создания оружия нового, для, э, когда они увидят, что настолько частые и сильные удары по их военным объектам, по их промышленности, что для них это будет реальная угроза, вот тогда они начнут трубить. Ну вы же знаете, что для них количество умерших солдат не, не, играет значения, да? Русские бабы нарожают еще. А вот когда Украина нанесет удары серьезные, и она наносит, и будет, я вижу, еще больше, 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 почему я как бы не вижу пока еще мира, Потому что я вижу, что и Украина будет давать им отпор, вот, то тогда они будут уже хотеть этих переговоров. Но по-другому никак. Видите, не получается договориться. И Европа не дает такой помощи, чтобы ну, усадить всех за стол переговоров. Вот. А получается будет так, что их уже военная промышленность будет на критичес... в критическом состоянии, и тогда они сядут за стол переговоров. Що на сьогодні заважає досягненню миру? Або хто? Чи може це бути Трамп, і якби він надав Україні зараз багато тамагавків або іншої зброї, яка буде доставати у гліб Росії, чи могла б війна закінчитися раніше? Ні. З нашої сторони більше всього мешають предателі, які є в нашій країні. Потому що багато люди мають бізнес на війні, Дуже багато обманують, ворують. Вот для нас это, конечно, это то, что нам мешает. Ну, то, что Европа, а Европа, я вижу, сейчас заинтересована, чтобы Украина разбила российскую промышленность. И они будут помогать и будут давать оружие. Потому что они понимают, что это реальная угроза для них. Путин уже дал им знать, да, что он нападет на них, если только уладится вопрос с Украиной. Поэтому... Тут больше всего мешают те люди, которые зарабатывают на этом деньги. То, что это все нечестно. Дякую за відповідь. А як вы взагалі бачите, чи буде війна в Европе, чи розпочне Путин реальне вторгнення у Европейские страны? Ну, вы знаете, я вижу очень большую вероятность этого. Особенно это может касаться Финляндии и Эстонии. Вот эти страны, конечно, находятся под угрозой. Финляндия, Эстония, Латвия, Литва, они немножко меньше, но тоже есть как бы угроза. Но почему-то вот у меня особенное какое-то внимание Финляндии вызывает. Но я не, не вижу пока войны, но они могут что-то какой-то там или теракт сделать, или что-то, я вижу взрыв. Вот именно Финляндия где. Как Вы считаете, что будет с территориями? Может ли Украина вернуть оккупированные территории какие-то? Чи на той линии размежевания. Пока самый реальный сценарий это то, как есть сейчас. Может быть обмен, так что мы уходим с какой-то территории, они нам отдают оставшуюся. Там, допустим, Донецкую, Луганскую Украина освобождает, они отдают Херсон, Запорожье, Харьков. Вот это может быть. Но это пока не очень вероятно. Они все-таки, я вижу, хотят сохранить так, как есть. Ви на початку інтерв'ю сказали, що війна буде завершуватися поступово да. і бачити на сході темряву. Що ви мали на увазі? Ось щодо темряви на сході. Ця територія буде вже непридатною до життя. Там буде бардак. Тобто, де юре, там може бути якась власть українська, або російська, де факто там буде бардак. Тобто там не буде ніякої власті, там не буде нормальних умов для життя. Там вот как есть сейчас, понимаете, там тоже сейчас очень сладко жить. И вот где лучше, там будет так, как есть. Где хуже, там будет так, как есть. Но никто восстанавливать там ничего не будет. В ближайшие годы там не будут восстанавливаться эти города и это все. А взагалі, что до відновлення Украины, чи бачите вы, когда война стихнет, або полностью завершится, какие-то инвестиции в Украину, відновлення, Да, безусловно очень сильно, очень много будет вливаний денег, бизнес. Ну, я об этом тоже вот на своем канале много говорю, потому что, знаете, темы такие разные, все надо просмотреть. Но ну, много вливаний будет, да, денег. И Украина будет очень хорошая страна для жизни, перспективная, но это годы надо подождать. Зеленский станет тем президентом, который завершит войну официально? Да. Чи будет он еще Нет. Завершить он завершит войну и падает? Ну да. Но опять-таки, понимаете, то есть здесь нет речи о завершении. То есть это не то завершение, которое мы думаем. Тут как бы, ну как идет приостановка какая-то, да? Приостановка. То есть вы думаете, что будущее продолжение? Э, нет, я так уже далеко не заглядываю. Кто-то говорит, вот там Россия в 30-м году опять нападет. Да подождите, дайте России дожить еще. до цього времени, може, та їй ще вже і існувати в тому вікні не буде. Но, но якби как бы, це йде, як завершення війни, йде пока, як завершення обстрілів, от так. Угу. якщо Зеленський піде, то чи бачите ви наступного президента України, чи зможуть українці обрати гідного президента, який буде справлятися з проблемами післявоєнного стану? Ну, это надо смотреть на тех кандидатов, которые будут. Но вообще-то, я думаю, что какие-то проблемы, они всегда остаются нерешенными. То есть коррупция, она не будет преодолена в Украине. Воровали, воруют и будут воровать. Якою ви бачите зиму 2025-2026 року? Чи будуть відключення світла? Чи буде в українців опалення? Адже зараз росіяни завдають чимало ударів по енергетиці? Також завдали ударів по газових сховищах, і українці побоюються, що не буде опалювального сезону? Я, я чувствую не дуже гарячі, але теплі. но вижу газ і віжу світ. але відключення будуть то есть, так, як частичне відключення. Віялові так. Mm. Угу. Я зрозуміла, дякую. А що ви скажете щодо весни 2026 року? Чи буде вже полегшення щодо бойових дій щодо інтенсивності обстрілів? Так, да, там може бути облегчення. Ну, ми вже туди да, да, будемо... Більше подробно розширимо весну. Так, обов'язково, але просто хочеться спитати, щоб подарувати українцям, бо дай якусь надію, адже я так розумію, зима буде не дуже простою. Осінь, вот що конець осінь. Тяжовий вот угу. наябрь тако тяжовий місяць буде. Скажіть, ось після зустрічі Зеленського з Трампом всі очікували, що Росія завдасть якихось нищівних обстрілів по Україні. Натомість були лише точкові обстріли. Росія не застосовувала стратегічну авіацію. Угу. Чи відчуваєте ви, що наближається обстріл? Якої сьогодні часу? Сьогодні двадцяте. Ну, 27-го часа якась така дата. Или в этот день, или около него, там день до, mm -hmm. день после, такой напряженный период какой-то. Ну да, безусловно, будут еще обстрелы. Будут. Mm -hmm. То есть надо готовиться к тому, что они будут. Чи залишиться Україна єдиною державою після війни? Чи не буде того розколу, на якому грали наші вороги до 2014 року, що в Україні є Захід, в Україні є Схід, чи буде Україна єдиною нацією? довгий для і Востока. Купились багато. На Западной Украине вот там, а там этот Восток, а вот они ждали. И точно так же Восточная Украина, на Запад. Ну, в общем, эта проблема есть, она еще будет, да, к сожалению. А это все враг. Одинаковые люди, одинаковый язык, одинаковое сердце у всех. Хорошие. Хороший народ, но вот как бы мы купились на это, понимаете? чи будуть українці після завершення активних бойових дій або після завершення війни повертатися в Україну? Так, да, безумовно. І дуже много людей буде повертатися, не тільки українців, ще дуже много європейців понаїде. Куплять квартири, будуть такі ціни дорогі, ogromні ціни будуть. Очень будет сложно купити житло. Дорого, все тут будет дуже дорого. Як ви відчуваєте загальному енергетику наступного 2026 року для України? Він буде легшим ніж видах дає, да. Він дає якийсь видих. Це я давно кажу. Видах 26 дає видах. А чи відчуваєте ви, яке взагалі майбутнє очікує Україну? Ось зараз багато передбачень про те, що світ стане роботизованим. Чи буде Україна однією з таких держав майбутнього, де буде багато роботів, які да. будуть замінювати людей? Да, да, да. И многие люди потеряют работу из-за этого. Вот. И очень большая роботизация будет. Украина одна будет из первых. У нас хорошие компьютерщики, да, талантливые. И много будет тут роботов, конечно. Это плохо. Это не есть хорошо. Людям, понимаете, простой человек, он должен трудиться. Как бы, понятно, роботы нужны, они помогают в чем-то. Но знаете, простой человек, он, он в труде должен прожить. Все-таки вот христианство, труд и молитва, труд, пост и молитва. Все, тогда человек счастлив. А когда у него много свободного времени, тогда начинаются депрессии, поиск ресурса, которого вечно нет, и все остальное. Трудиться надо много. Кто не работает, а кто, понимаете, или умом трудится, или руками. но трудиться надо. А эти компьютер все буде читать, все делать, всё носить, передвигать, это беда будеть. З людьми беда будеть. А ви знову затронули тему християнства у ваших відео на каналі ви казали, що після 2030 року люди повернуться до віри, але вже без посередництва церкви. Розкажіть, будь ласка, що саме ви мали на увазі? Ну от я вижу просто, что многие люди, они будут обращаться к Богу напрямую. То есть как бы церковь она э, не будет иметь такое большое значение. Вот будет отходить, люди будут напрямую общаться с Бог, к Богу и церковь украинская объединится, будет одна украинская церковь. Вот. Э, тому большая смерть станет причиной. вот когда умрет большой человек в церкви, тогда э, изменится как бы вот это все, І церкви будуть обізнятися. Це скоро буде. Валерію, я вам дуже вдячна за цей прогноз. Було вкрай цікаво. Я закликаю глядачів обов'язково писати коментарі, дякувати Валерію за цей прогноз, за це інтерв'ю, а також обов'язково підписуватися на усі соціальні мережі Екстрасенса. А ми вам дякуємо за те, що ви додивилися до цього моменту. Обов'язково ставте вподобайку і до нових зустрічей. Дякую.